Всем здорово! Сегодня мы с вами будем проходить метель. Или мотел. Метель, не мотел. Хочу. В душе не знаю, как правильно. Но сегодня мы, наверное, с вами сбежим от маньяка на Юджин. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел от и этого, думал, как бы на поскорее Ауни. вернуться домой. Сейчас Хотелось послушаем его в такую погоду историю. находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит. Ну, да потом вы сами скачаете или и послушаете. Нужно выбираться отсюда. Нужно. Самый здесь большой минус в этой игре для новичков. Закрывайте все подряд, потому что эта игра вам... Это вам не горение тут. Твою же мать! Что это за шум? Самое главное, что закрывайте, чтобы... Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Самое... Вот реально вот. Закрывайте тут все, что взяли. Ой. Все, что открыли, посмотрели, взяли и закрыли. Потому что он за это вас гасит, маньяк этот. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Код. Пароль север, запад, восток, юг. Короче. Сначала применим изоленту. 59 61. У каждого код разный. У меня 59 61. Сейчас мы с вами применим. Вот эту веревку никогда не трогать, потому что он за нее тоже убивает. Вот, забыл. Забираем. Вот эти вот шкафчики, вот эти вот, можете уже не закрывать, потому что... Вот сейчас в килка. Сейчас будет у нас с вами экстримчик вот здесь. Черт! Какого черта? Сейчас это закрываем. Вот там в ванной уже можно ничего не закрывать, только там надо самое главное успеть вовремя дверь закрыть, потому что гаснет от всех. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Здесь все не так. Видимо, показалось. Запоминайте. Тут что, как все приходите сами. Вы скачиваете. Отодвигаем вот это с вами. Кто это там шумит? Сейчас что с вами быстренько идем. Самое главное, что все выключайте, закрывайте. Потому что он все что угодно может заметить
Даже маленькую детальку он все равно заметит. Вот сейчас несет там специальный ключ. Ну. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Когда он дверь закроет, тут, если что, призрака нету. Отвертка. Говорю сразу, тут только легко. Тут нету ни призрака, ни сложности. Тут обычная сложность. Вот он, специальный рычаг. Наш. Закрываем. Лифт. Твою же мать! Что это за Включили. шум? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило Вот времени эту сбежать. доской закрыли. Также вот здесь вот в углу есть подсказка за рекламу. Давай, давай, быстрее! У вас, кстати, тут есть ровно 3 попытки отсюда, чтобы сбежать. Оглуши его, открывай дверь. О, давай, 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 быстрей, быстрей. Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты прав. Будь ты проклят! Во-во-во-во-во, согласен с тобой, мужик. Сейчас мы с вами бежим. Если у вас осталась отмычка, нажимайте на замок. Видите, мы сбежали за 6 минут 27 секунд. Самый тут рекорд это 4 минуты 10 секунд по метели. Ну а сейчас мы с вами сходим в новую игрушку под названием... какую игрушку бы с вами сходить такую? Погнали в Brawl Stars. Да, я тут уже он Фэнга улучшил на 10-ю силу сообщества. Еще раз говорю, заходите в мой клуб, Эдичка и Катюша. Кто сразу заходит, того буду повышать. Жду всех в этом клубе. Всем буду рад. Вот, если что, добавляйтесь в друзья. Принимаю всех. Ну а сейчас давайте с вами сходим на Байроне в карточку. Наверное, сохраняем с вами одну. А может быть 2. А лучше не пойдем на Байроне. Ненавижу я Байрон. Вот у меня тут Гейл.
на 11 силе. Вот он какой у меня скинчик на него. На 24 ранге. Это вам уже не, это не хихоньки. Погнали, наверное, на мои твинки. С вами сходим на аккаунт Рикошет. Сейчас у нас загрузит на него. Ну и мы тут с вами каточку. Вот мы тут сейчас с вами. Давайте разберем подарочками. Фу. Подарочек. Какие шедеры сюда? Наверное, давайте мы с вами сейчас ходим карточку на Леоне, наверное. Он у меня как раз 9 силы. Ну, давайте потом что-то по квестам, что как. Ну, что тут по наградам? Наверное, давайте сейчас ходим с вами на Леоне. Тайное лекарство. Тайное лекарство. Давайте возьмем. Клонирование. 2 катки чисто сходим. И все. На сегодня видео больше, наверное, не будет. Наверное, не будет, а может быть и будет. Я еще сам не знаю. Ну что, погнали. Пошлите поищем баночки с вами. Что по туда крысанули? Ладно. Сходим в каточку на... А давайте вот мы сейчас с вами создадим. Я тут создал один аккаунт уже. Ему года 2 от этого аккаунту. Я найдем, где играю вообще. Давайте этот аккаунт будет у нас. Короче, давайте вот этот аккаунт я создам. Будет здесь на этом аккаунте. Будем здесь копить путь к славе до... Будем копить с вами путь к славе здесь. До... Давайте-ка будем как ходик. Путь к славе копить до 50 тысяч трофеев. А чё, тут уже вот Бахли есть. Браво пас открывать можно. Гебы тратить можно сюда, пожалуйста. Накоплю еще. Только есть награды за путь к славе не собирать. Нельзя. А чё, давайте будем копить. Короче, этот аккаунт будет у нас. Если будем копить с вами путь к славе до 50 до 50 тысяч трофеев, собирая награды. Всем удачи, всем спасибо. Подписывайтесь на мой YouTube канал. Всем рад. С вами был Витя. Ставьте лайки, подписывайтесь.